войске. Гибель крейсера «Варяг» в морском бою и гибель солдат Макшанского полка в Сухопутном. Полк в тяжелейших боях в феврале 1905 года попал в японское окружение. В критический момент, когда уже сил совсем не оставалось, командир полка отдал приказ: «Знамя и оркестр вперед!» Капельмейстер Шатров вывел оркестр на бруствер окопов, отдал приказ играть боевые марши и повел оркестр вперед за знаменем полка. Воодушевленные солдаты ринулись в штыковую атаку, и в конце концов, ценой огромных потерь, полк прорвал окружение. Герои получили награды, а имя Ильи Алексеевича Шатрова узнала вся Россия. Его вальс «Макшанский полк на сопках Манчжурии» прошел по всем фронтам царской, красной, а потом и советской армии. Вальс любви, вальс войны, вальс победы, то на сопках Манчжурии вальс. Шел он рядом и в радость, и в беды, и сегодня волнует он нас.